Сегодня мы получили долгожданную посылку от компании Hobby Smoke. Пришла она компания Деловые доставка была. Посмотрите, какая качественная упаковка для пересылки. Деревянный каркас. Все это на шурупах. Хорошо разбирается. Мало того, что упаковано все в пленке хорошей, еще пропенено. Конечно, во избежание чего-либо. Ну, ударов, вмятин, очень качественная упаковка. Компания Hobby Smoke постарались. Все пришло в целости и сохранности. Но мы еще не посмотрели, как она пришла в целости или сохранности. Но вообще нареканий таких не было. И компания Hobby Smoke настаивает на том, что распаковали, посмотрели на вмятины, на все. Если все в порядке, значит все хорошо. Если что-то не в порядке, то отсылайте обратно. Заменим. Решетку сняли. Сейчас будем снимать пленочку. Да. И проверять, что все пришло в порядке. Вот эту пленку с нее нужно тоже снять с буквами. Обязательно нужно снять. Потому что это защитная пленка идет. Нержавеющая сталь этой коптильни. Она при транспортировке может где-то там поцарапаться. И эта защитная пленочка, она снимается. Легко снимается? Нет, попробуйте. Да, легко, должна легко сниматься. Я смотрю, что она под шурупами. Поэтому я сомневаюсь, что она легко снимается. Нет, ну должна. Мы сейчас будем ее полностью снимать. Ее самое главное резко не дергать, аккуратно. Зацепиться и медленно. Снять. Да, вот как Олег, смотри, Маша. Что-то убегает. Ага. Олег, аккуратно тяни просто. Угу. Так. Вот тут отсвечивает. Смотри, Олег, он там Да, пленочка хорошо снимается. Она будет глянцевая, красивая. Нержавейка. Да, нержавейка. Вот как снимается. И не оставляет эта пленка следов на металле. Вы на канале Городок у моря. Мы находимся в городе Ейск. Сегодня мы вам продемонстрируем вот такую вот коптильню Hobby Smoke. У нас показывать эту коптильню будет наша Татьяна. Ну и приступаем.
А чем примечательна и вообще нужна в хозяйстве эта коптильня от компании Hobby Smoke, вы узнаете в нашем ролике. Все вы увидели, что эта коптильня пришла в обрешетке. Еще была сверху защитная пленка. Это очень важно, что компания заботится о своих клиентах, очень хорошо упаковывает свой товар, чтобы он пришел в целости, сохранности и выглядел презентабельно, вот так вот блестяще, как наша коптильня. Что еще немаловажно, что компания Hobby Smoke не продает их, не только продает, но и сами они их производят. Благодаря этому цена на порядок ниже. А если вы зайдете в описании под роликом по ссылке, и у нас там будет опубликован промокод, по которому вы получите дополнительную скидку. Также с коптильней в комплекте идет дымогенератор. Это отдельная позиция в посылке. Мы его вам покажем немного позже. Таня пока его распаковывает. Посмотрите, это конденсатоприемник, дымогенератор и брошюрка «Холодное копчение». Тут в этой книге вы найдете уникальные рецепты холодного копчения с дымогенератором Hobby Smoke. Все это очень хорошо упаковано. Это все дошло в идеальном состоянии. Также вот еще конденсатоприемник, дымогенератор. И мы продолжаем обзор этой коптильни. Также здесь упакован мощный компрессор, тоже Hobby Smoke. Он нагоняет воздух, и с помощью этого компрессора щепа в коптильне не погаснет. Так, мы все распаковали вместе с компрессором, дымогенератором. Пришел приятный бонус. Это зажигалка и щепа для вот этой прекрасной коптильни. Так, Маша собрала все это. Видите, собрать можно женскими руками. Все нормально объяснено. Доступно и просто. Доступно. Здесь для нагнетения воздуха компрессор, у которого есть реле специальное. То есть можно послабее, можно посильнее напор воздуха сделать. Предусмотрен шуруп здесь вот, на который его повесить. Можете его вообще и на стол поставить. А розеточка вот сюда установлена, Да. розеточка, и можно вилку сюда втыкать. Также вкл и выкл. Это на компрессор. Так, вот этот бункер сюда засыпается щепа по вашему вкусу. Ольховая, яблоневая. Так, вот это вот охладитель дыма для холодного копчения. Вот здесь вот идет конденсат, стекает. Вот этот кран открывается, конденсат стекает. Значит, вот даже я поняла, как пользоваться вот этой коптильной. Вот это вот вкл-выкл. Вот это вот можно включить от 0 до плюс 110 градусов. На 40 градусах можно проветривать копченые продукты. Например, вот смотрите, что очень удобно. Например, засолили, вытащили из рассола, надо же обсушить где-то. Вот если днем, то это надо обсушивать целый день, чтобы оно было... Пригодно для копчения. Да, потому что на мокрый продукт дым он не липнет как бы. Вот, а здесь включили на 40 градусов, повесили, закрыли. Насекомые не донимают, не залазят туда, Да. ничего. И буквально за полчаса, за час обсушивается. Отепление колбас, жарко, копчение. Вот смотрите, тут даже еще что регулируется. Вот здесь вот можно сделать поменьше отверстие, побольше отверстие для дыма. Это регулируется. И также регулируется сверху. Верхняя тяга я сейчас покажу. Да, тут есть такой щуп, за который можно потянуть. Вот видите, вперед, назад, Тань. И А я сейчас с этой стороны буду показывать.
Вот, видите? И как бы открывается и закрывается. Это тоже регулировка тяги дыма, да? А посмотри, тут вот сюда можно трубу вытяжную вставить. Да. И коптить в помещении. А почему можно коптить в помещении? Потому что очень плотные резинки не дают просочиться дыму в помещение. Закрывается все очень плотно. В помещении коптильной комнаты. Да. А Так, наша... мы покажем, где она у нас Да. будет стоять. Наша коптильная комната сейчас вам будет продемонстрирована. Так, ну мы сначала еще что покажем? Комплектующие. Да, вот такие вот перекладинки, на них крючки. Можно вешать грудинку, курицу, ну там колбасы, рыбу. А вот на этих решеточках можно овощи, сыры. Ну, Коптить. Ну нет, наверное, овощи, наверное, нет, но для сыров это вот идеально. Находка просто. Так, вот смотрите, еще поддон для стока жира. И вот такая вот, смотрите, штукенция для стока воды. Это для стока воды. Если у вас коптильня внутри уже... Помыли ее, Да. и вода Если стекает. она уже стала такая, уже ее нужно мыть, вы ее спокойно набрызгали очистителем, всю промыли, и все сюда вниз стекло. Но также вот этот поддончик, он для стока соков, когда идет приготовление пищи, сюда будет обильно стекать сок, смотря какой продукт. Так, здесь вот смотрите, еще очень хорошее закрывание. Так, еще что? Здесь выставляете температуру, например, поставили вот 90 градусов, и дополнительно еще термощуп стоит. Видите, тут вы можете смотреть, какая температура внутри коптильни. Вот он, термощуп. Видите? Угу. И не забывайте, что впереди 23 февраля. Мужчины наши очень любят копченые продукты. В преддверии этого праздника вы можете несказанно порадовать своего любимого мужа, друга, жениха такой вот коптильней. И Она- по виду красивая, и она транспортабельная. Смотрите, можно ее загрузить в машину и поехать к тем же друзьям, например, в соседний город, на дачный участок Да, где-то. на дачном участке вы можете использовать как сеть, так, если нет сети, бывают дачи и такие, то с собой взяли небольшой компактный генератор, и он вам подключит все, этот генератор будет работать, ваша коптильня будет работать, а вы удивите и порадуете своих друзей. Еще вместимость. Здесь можно закоптить очень много. И также это идея для бизнеса. Вот кто там держит там, у кого хозяйство? Фермеры. Конечно. Вот на рынке продукция копчения горячего, холодного расходится на ура. Сами покупаем с удовольствием. Потому что в магазинах все с жидким дымом. В основном. А здесь вы знаете, что вы туда уже положили и что закоптили. И, повторяю, регулировать можно сделать слабо-слабо золотистый. Для этого заслоночку вот эту поменьше открыть, тут побольше. А тут побольше. Также нам понравилась вот эта вот книжка с рецептами. Здесь полностью указана пограммовка, ингредиенты, подготовка, приготовление. Можно приготовить копченые сыры, колбасу, копченую курицу. Даже вот такое вот можно приготовить. Сырокопченая баранья нога. Это хамон у вас дома, собственного приготовления. Что может быть лучше? В одном из роликов мы будем готовить в этой коптильне. Ну, а чтобы готовить в этой коптильне, нам нужно помещение. Мы сейчас пойдем и покажем это помещение. А еще раз напоминаю вам, что нужно зайти в описание под роликом. И с помощью нашего промокода вы получите скидку на покупку этой замечательной коптильни Hobby Smoke. Пойдем? Пойдем. Так, как вы видите, во дворе невозможно ее поставить. Мы могли бы даже поставить на стол ее под навес. Но так как, если у вас в доме есть животные, то они могут напакостить. Да, они любопытные. Да, они любопытные. Пойдем. Вот. А мы идем в огород. Так, посмотрите внимательно. У нас был вопрос, что делать с бывшим летним душем.
Так как у нас здесь есть дорожка, то даже можно в зимнее время окоптить с помощью этой коптильни можно до минус 30. Мы живем в Краснодарском крае, у нас такой погоды не бывает, максимум минус 10. Мы живем здесь 5-й год, и вот эта дорожка, что летом, что зимой, можно спокойно зайти, освободить вот этот вот наш бывший летний душ, поставить там стол. Электричество, вы видите, здесь уже проведено. Единственное, нужно под дымоотвод отверстие сделать. Это мой супруг Олег сделает очень быстро. И у нас вот здесь будет специальное помещение для этой великолепной коптильни Hobby Smoke. А инструмент, инвентарь, который сейчас там хранится, мы передвинем, передислоцируем. Вот в этот вот у нас в здании есть эта мастерская Олега. И у нас будет этот бывший летний душ прекрасным уголочком для наших воплощений, приготовлений вкусной-вкусной еды копченой. Так, этот летний душ, он был сначала летний душ, потом мы нарекли его сарайкой, а теперь эту сарайку нарекаем коптильней. Ура, ура, ура! Заходите по ссылке. Смотри, свет даже есть. Да, и есть свет, и все. Но это у нас вот как один из вариантов, где можно ее расположить. У нас капель, солнышко светит. Вот так вот. Красота. Здесь еще будет цвести хурма, потом будут плоды, а рядом коптильня. И можно даже коптить и фрукты. Но это легкое копчение. Его кто-то любит, кто-то не пробовал, кто-то пробовал. А мы попробуем. Нет, ну собаки сюда не доберутся. Нет. А все знают, что холодное копчение, оно долгоиграющее такое. Да, Тут, дело. пожалуйста, огород закрыл, собаки не доберутся, закрыл, и пусть оно коптится потихонечку, да и все. Да. Всем спасибо за просмотр. Какой закат красивый. Клубнично-черничный. Вечер 17 февраля. Чтобы эту красоту видно было. Вот это еще осталось, и все. Ну что, все подсыхает, он белеет, видно как. Так он твердый. Рисунок его лаком залить, да, будет как 3D пол. Котел работает на минималке, но зато хоть сохнет хорошо. Так что все нормально. Тут вообще белый какой. Это наша первая. Какая белая? А, ну да. Тупого фотомобиля. Ну, тепленькие. Так что все нормально. Всем привет! Утро 18 февраля. И Олег пожелал на завтрак макароны с тушеной свининой. И посмотрите, только что открыла банку. А в банке одно мясо. Вот буквально. Баночка-то всего-то небольшая. Волокна, мясо, никакой сои. Запах очень вкусный. И советую всем вот такую вот свинину купить. Потому что в этой баночке консервов сплошная свинина, никакой сои. Рекомендую. Так, посмотрим, какой состав. Свинина, лук, соль, перец, черный лист лавровый. Массовая доля мяса и жира не менее 50%. Там все 80%. Шикарная свинина. Это мы привезли из Рошаля. Такую консервацию. А делает изготовитель Балтком. Калининградская область, город Советск, улица Театральная, и указан телефон. И центр продаж — это Москва, конечно же. Какой это, сейчас поближе покажу.
Дыдылина. Дыдылдина. Вот. Совпрод. Кто встретит такую тушенку в магазине, берите смело. Это очень вкусная тушенка. Так, а мы на улице, я уже забыл на какой. Я здесь в том году плитку на полу выкладывал, и потолок делал, и короб вот этот. Плитка оставалась старая. Человек пожилой тут живет. Плитка тогда гремела, я ее снял. Я делал наливной пол и постелил плитку, выложил, то есть, и делал еще кварцвиниловый ламинат. Вот в коридоре и на кухне. Здесь мы заменяем вот эти, блин, забыл, как называется, уже памяти нету. Вот эту систему кранов. Ну ладно, какая разница. Тут уже 17 лет ничего не делалось, тут ничего не крутится, не вертится, все капает, течет. Мы тут приезжали 2 дня назад, вот здесь труба тогда, в этом месте, треснула, лопнула, металлопластик. Заменить, конечно, бы на пропилен, но тут надо тогда вскрывать полы или вести наружные трубы. Котел здесь Бакти. Вот такая вот кухонька небольшая. Квартира 85 квадратов. Вот такая маленькая комната. И большая. Ну как, дом большой, да. Места много, просто что. Удачный у вас дом попался. И коридорчик небольшой. 13 квадратов, по-моему. А кухня 15 или 17, по-моему. И небольшой балкончик. Квадрата 4. Ну, вот этой кухне 17 лет. И двери тоже старые, деревянные, зато не как сейчас делают. Это выход в подъезд. Темнота. Небольшой такой. Сейчас сливаем систему за батареи. Такие вот радиаторы. А потом будем снимать всю эту требуху гнилую. Потому что путь ни один кран не закрыть. А чтобы они, как говорится, не закокцовывались, их надо крутить хотя бы раз в месяц. Но тут доступа нету. Человек пожилой. Так что вот так. Ну вот все поменяли, систему заполнили. Нигде ничего не течет. Сейчас будем запускать котел. Так что вот так. Все нормально, с первого раза получилось. Ну, то, что здесь такая петляет уж, это не мы делали. Вот и все. Батареи пошли греться. Котел сразу включился. Воздух с батареи стравили. Все, батарея горячая. На кухне, в спальне и в зале. Да, все пошло. Нигде ничего не капает.
Таня сходила в магазин, я ее привезла, и мы еще были в Магнолии, но поговорить я хочу не об этом. Вот Таня в куртке. Евгения Касатова написала, что Маша не льсти Тане, у Тани куртка, сходили, мол, поменяли на размер больший. Если вы помните тот ролик, где мы Тане куртку покупали, то был размер 62 и 66. 66 был безбожно мал, велик Тане, прям плечи висели, она как балахон была. И взяли чуть-чуть впритык 62. И сейчас Таня немножко схуднула, и эта куртка свободна. Мы когда сейчас домой приедем, я покажу ярлык, вот этот вот размер, и мы эту куртку не меняли. Не надо утверждать то, чего вы не знаете, Евгения. Это очень некрасиво. Вот она куртка, в которой была Таня. Разворачивай, Таня, куртку. Узнаете, нет? И вот размер. Там был только 62 и 66. 66 большой, а 62 был впритык. И сейчас свободно. И вообще, это очень, ну, правда, неприлично вот так вот себя вести. Утверждать, выдавать желаемое за действительное и обвинять нас во лжи. Я так считаю. Ты сладкая, ты моя ты хорошая. Мурлычет. Ты соскучился по мне? Ты по мне соскучился. Ай, ты мой зоюшка. Ты мой бураюшка, такой хороший. Маш, ну, может, заберешь кота? А он согласен? Нет, он был замечен. Иди сюда, Маш. А что такое? Он, смотрел на тебя, как благостно смотрит. Ну да, я поняла, я бы тоже благостно смотрела. Кузя очень любит спать возле инкубатора. Наседка ты наша. А где шерсть-то тут лежала? Не Доказательства-то. Не Вот, знаю. потому что вот эта вот стеночка, она очень теплая. Я уже его замучилась сгонять. Ничего страшного, там обдув идет. Вот именно обдув. Он с той стороны идет. А он линяет сильно. И над ним постоянно волосы вьются. Вот забьют они вентиляторы эти, волосня вот эта Ничего не, пустая. за 21 день ничего не забьет. Он то тут лежит. Я его тогда полотенцем хляснула, он заорал, убежал. Он говорит, ну там не даешь, хотя бы тут тогда разреши полежать. Ну ладно. Не Ну, знаю. уже разреши. Ну, сегодня у нас с Таней костры. Ждем Жору. Он успеет, не успеет сегодня прийти. У него с утра дела. Калитку немножко починить обещал. Вот. Есть 2 сломанных стула, которые уже не подлежат восстановлению. Их будем сжигать. Я уже большую часть у Тани забрала. Маш, там скользко, нет? Очень скользко, Таня, обходи вокруг. То надо или песок, или чего. Там даже не ступать, там просто каток. Или вот с этой стороны обходить, возле курятника. Да. Сыпни, а что тут можно сыпнуть? Так. А что можно сыпнуть? Тут вот маленько ракушки. Не знаю. Скользко. Можно? Ну и что она? Толку-то от нее. Я не знаю, что. С солью не насыплешь. Вокруг будем обходить. Вот с этой стороны. Пожить хотя бы эту кучу мусора. Сейчас на солнышке уже будет +1. Пока показывает -1. Лучше посюда обходить. Да-да-да, мы ошибились хорошо. На мне там куртка, потом жилетка. Сверху моя синяя куртка, любимая. И я прям как качан капусты. И штанов тоже 2 одела. Че, вмерзли? Ага, не трогай. А не надо было их сюда складывать. Я даже не заметила, когда их туда положила. Ну, сейчас покуда их лучше не трогать. Ну, лучше не трогать, да. Пусть они... Так, ну, что делаем? Ну, что делаем? Таскаем? Складываем? Складывай. Мы посмотрим, как ты складываешь. А я разжигать буду. Да ничего пока смотреть нечего. Покуда? Ну, покуда нечего, так я тогда выключаю. Че, говорит, ты там расселась? Да я просто стул выдержит меня или не выдержит, а он подо мной шатается.
Их, в общем, нужно утилизировать. Там все поломано. И тут много было этих стульев, вот, которые совсем уже старенькие. Их тоже утилизировать. Сжечь. Ой, она там что-то рассевает, высевает. Пепел залу. Давай. А знаешь, уже не так липнет, но все равно аккуратно надо идти. Ну, будем стараться аккуратно. Все-таки решила там, на том месте, ага. Не знаю, посмотрим. Ну вот если что, еще подсыплю. Ну тут какого края с этого начнем, а? Собирать. Не, вообще не скользит, нормально. А? Прям вообще не скользит. Хорошо. Давай я тебе помогу, нагрузим сейчас. Потом поснимаем. Нагрузим сейчас вместе. Ну вот мы нагрузили тачку. Идем поджигать. А бумага где? Вот, возьмешь коробку. А, Всё там. а горелка где? А горелка? А она не нужна? Не нужна? Ну, посмотрим. Сейчас я беру коробку. Опа! Тяпочки, тяпочки, мои хорошие, мои тяпочки, мои сладенькие собачки. Сейчас пройду залают. Может быть. Ну, они уже к нам попривыкли. Ау. У нас там договорились, что там чистое кострище, без гвоздей. Зачем нам двойную работу? Ее мы просто растащим. А вот тут вот с гвоздями. Ну давай тут с гвоздями. Стой, стой, стой. Я стою. Вот сюда прямо снег будем разметать или так оставим? Да так оставим. Может, загорит? Конечно, загорит. Вот тут тогда, да? Да. Это на какой-то этот надо поставить, Маш. На что? Доски. Слушай, как хорошо сегодня, а? Но ветер передавали 4 метра. Я не знаю. Ну что, давай 4 не 4, но зима. Шалашиком, шалашиком. Давай вместе. Давай. Одни гвозди торчат, как ежи. Все ощетинилось. Надо не наступить бы, аккуратно смотреть. Ну да. Так, ну что, теперь надо что-то класть такое, да? Ну да. И сверху. Так, у меня вот тут старые эти. Старые спички, из-под муки пакеты. Махалку только не кинь. Хорошо. Так, Сонник старый, который 100 лет не нужен. тайна гороскопа. А, тайна гороскопа. Вандалы, да? Да. Книги жгут. Ну, это ерунда. Это не книга, это так себе.
Сухие, да? Ну. Получается. Ну, как? Это же мастер-класс по поджиганию костров. Мгм. А ветерок-то, ветерочек все-таки есть. Небольшой. С одной спички получится? Навряд ли. Навряд ли получится, не получится. Надо, чтобы держать. Убери камеру. Угу. Ну все вроде получается. А еще неизвестно. Ну и второй давай-то тоже туда же. Дыма нет, дросхи. Покажи, что они сломаны. Ну сломанное, чё, я на нем сидеть не могла. Все шатается. Ну и как ты его? Так что ли? Ну да. Пойдет. Пошли вместе унесем. Осторожно, Тандя, возьмусь. Пошли. Тяжелая зараза. О! А там стекло не убрали, Маша. Где? Вот. Его надо как-то убрать, а то тут стекла будут. Ну чего, настроение как? Нормально, а что? Ну да, стекло надо убрать. Таня, а может оно обгорит? Да. А. Сейчас попробуем вытащить его. А как ты его вытащишь? Оно там плотное, советское стекло. Ты его разбей, попробуй из шкафа. Ну вот эти вот штапики убрать, и оно выпадет. Думаю. Хороший денечек такой, тепло становится. Молотком, что ли? Да, вот на этой деревяшке. Тоненькая стеклышко, очень. Ну и хорошо, что тоненькая. Ну, всё. Вроде бы все. А я еще вон какую доску притащила. А смотри, вот они.
Их собрать только сейчас все. Снег рядом плавится. Солнышко. Вот и все. Что, это тоже кидать? Думаю, да? Ну, кидай тогда ее. Потом сверху шкаф можно, да? Можно? Пусть как следует разгорится. Но железа тут тоже будет много. Да. Целый гараж надо сжигать почти что. Смотри, небо-то какое с этой стороны. Постой. Простой переменная облачность. Надо успевать делать, вот это сжигать. Потому что как начнет таять через неделю, так потом дни пойдут не на дни, а на часы. Время, да. Работы будет там просто. Ну просто завались, да? Ну да. Еще возле забора, когда орех пилили, сломанная табуреточка синяя, моя любимая. Ну как-то так получилось у нас. Это та табуретка, которая здесь. Да. В сегодняшнем ролике вы уже увидели, что мы приобрели хорошую такую коптильню. И вот теперь, пожалуйста, наши дорогие, накидывайте варианты, что бы вы хотели, чтобы мы в ней приготовили. Покажем пошаговые рецепты. Что там? Закоптить курицу, сделать домашнюю колбасу, которая, как говорится, пальцем пиханая. Вот это вот, знаете, станичная. Или, может быть, рыбу холодного копчения. Рыбу горячего копчения. Ребрышки, может быть, свиные закоптить. Ну, накидывайте варианты. Мы покажем пошаговые рецепты все. Примерно через месяц. Да нет, раньше, я думаю. И что еще? Ну, это же нужно сырье подготовить, просолить, что-то Нам для надо коптильни. разобрать вот эту вот нареченную сарайку у летней душ бывший. Там разобрать, поставить стол, это все установить. Про это мы тоже будем показывать. Вот дайте маленько потеплее все. Там вообще хорошо, что Маша не снесла его, да? Не послушала никого и не снесла. Потому что Маша ходила, думала, он говорит, мне вроде не нужен, но у меня, говорит, предчувствие, что он понадобится. И предчувствие Машу не обмануло там. Что мы сегодня сделали? Любая вот эта коптильня, она не обойдется без термометра с метровым таким жаропрочным шнуром и щуп такой, железная такая игла. Короче, он будет крепиться, этот термометр, на дверке, а щуп будет в продукт вставлен там. Ну и без него никак. Короче, мы его сегодня заказали на Озоне. Сколько там он стоит? 500 или 600 рублей. Около этого. С прошлого года они весьма подешевели. Потому что вот прошлый год я хотела заказать, но там, по-моему, меньше 1000 не было. Ну и замечательно. Как-то так. Получим вот этот термометр, покажем. Ну, я думаю, уже пора этот шкаф положить, пусть он перегорает. Пойдем, Таня, его подтянем под Микитки. Давай. Пойдем. Наш телефон выключи, потому что надо двумя руками эту Никитку тащить. Хорошо. Да он весь в снегу был.
О, как развезло. И сразу наталовало. Полное. Ничего страшного. Вот. Пока холодно, надо успевать сжигать. Потому что там потом целую неделю в огород не выйдешь. Да, будет сыро. А я каждый день смотрю на термометр, смотрю на прогноз погоды. Думаю, ну когда же уже наши эти гидрометики эти ошибутся, и через 2 дня, через 3 Плюс 30. будет плюс, да хотя бы плюс 10, и у нас закончится вот эта вот зимняя депрессия. Она уже нас замучила. если Да, честно. 2 недели, больше месяца. Я вообще с ужасом вспоминаю, как вот в Тюмени мы были. Ну, жили как-то. Ну, Ну, может, Тюмень любим. Нет, да, просто нет, про нет, климат вот говорим. этот, мам, вот этот вот снег, гололед и мороз. Это как с октября и по апрель. Вот такая вот погода. Да. Нам еще рассказывают, что вы рассказываете. В октябре снега не бывает. Я говорю, бывает 1 октября, как снег упадет, так и начинает таять в конце только марта. В апреле еще, а бывает еще и в мае выпадет. На майские, помнишь, сколько раз снег выпадывал? Я на июньские помню. Я тоже на это Просто в давно июне был. снег вот так выпал, лежал 4 дня. Картошка у всех померзла. У всех померзла картошка. У нас нет. Потому что мы самые ленивые, как наша мама говорит. И говорит, у людей-то, смотрите, уже всходы пошли. А вы? Все еще картошка в мешках. Да, ну пошли, нам стыдно стало. Но мы посадили, и снег Через выпал. 2 дня выпал снег. И у всех, которые трудолюбивые, у всех картошка, как эти... Померзла, полегла. А у нас зато заколосилась такая. И вызрела. Говорит, вот, говорит, ваша лень нам во благо. Чё, мы еще что-то будем подкидывать сегодня или на потом оставим? Маша, мы на потом ничего не оставим. Мы сегодня будем подкидывать столько, сколько подкинем. Понятно. Пошли? Не Я так толкуй думаю, далее. что просто ветерочек разыгрался. И что? Вот Ну, сейчас сыро вот кругом. искра полетит, и снег загорится, да? Или что, будем ждать суховеев? Нет, не будем. Ну, Таня пошла яйцо проверять на инкубацию. Сегодня в 5 часов приедут. И заодно дровишек принесет. А у меня к вам просьба, уважаемые наши зрители, подписчики, друзья. Подскажите какой-нибудь хороший рецептик копченых продуктов. Горячего копчения, холодного. Как вы делаете, как подготавливаете для копчения продукты. Это было бы интересно, и, может быть, самый интересный рецепт мы приготовим. Мы будем делать как горячего копчения, так и холодного копчения. А можно в этой коптильне и колбасу делать, и сосиски, и копченую колбасу, и вареную, все что угодно. Также можно холодного копчения продукты приготовить. Сало копченое, рыбу, ту же сырокопченую колбасу можно сделать. Вариаций много, но у нас еще есть брошюрка, мы по ней, может, что-то приготовим. Ну и будем ждать от вас рецептиков. Ждем, пока перегорит, да? Не, я думаю, лучше внутрь складывать. Сверху? Да. Как-то ты не так, не так бросила. Ну, Маш, внутрь что ли? Но да, так лучше будет. Смотри-ка, пар от земли как идет. Да? Да. Глядишь, к вечеру просохнет. Весь огород просохнет к вечеру.
санках, да? Как на санках катишь? А может ее наклонить? Нет?